Шедевр. Здорово, качаны! Да, в этой игре нет бочек, поэтому обойдемся таким приветствием. Знаете, в последнее время я все чаще замечаю, что у нас действительно мало выходит каких-то гиперстоящих проектов. Серьезно, какие в этом году выходили нестандартные проекты? Что-то, что оставило бы след в индустрии и завлекало одним лишь описанием. Разве что Not for Broadcast, и можно вспомнить про вампиров. С каждым годом процент интересных проектов падает. И, наверное, по такому странному и долгому вступлению вы уже догадались, что игра в этом ролике действительно то, что заслуживает внимания. И это игра Outcore. Пожалуй, стоит начать с описания игры. Это проект, который реально взаимодействует с вашей компьютерной системой. Он ломает абсолютно все рамки формата, которых придерживаются разработчики на протяжении последних лет 30. Серьезно, вы можете буквально таскать персонажа куда угодно. Можете вовсе оставить ее на рабочем столе, не проходя игру дальше, лол. Совсем недавно мне казалось, что такой формат еще долго не будет воплощен. И вот, оно наступило. И это гораздо больший уровень, чем удаление файла Моники или что-то в этом роде. Сейчас поясню почему. За 3 часа, которые вы потратите на прохождение, вы мало того, что увидите небольшую, действительно интересную эмоциональную историю персонажа, так еще и получите целую порцию качественного высмеивания игровых условностей и отсылок на игры с похожим концептом. Например, вот вам прикол про то, что у персонажей из визуальных новелл нет ног, а вот высмеивание стандартных шаблонов превозмогания, по которым движутся герои многих шлаковых историй. Вот высмеивание NPC с их повторяющимися диалогами, что, к слову, отражается в основном в сюжете. А вот... Откройте глаза! Наш Discord канал. И стойте, не думайте, что это еще один канал, который будет вам не нужен. На сервере разработана крайне необычная система чатов, и вы не будете сидеть посреди огромной орды непонятных слов и ловить гиперлиарды ненужных увет. И это помимо крутой ироничной атмосферы и постоянного общения в ГС. Все это чудо можно найти в описании. К слову о сюжете. История реально объясняет попадание персонажа на ваш рабочий стол. Пусть в ней есть некоторые условности, но все это действительно великолепно продумано, и ты реально можешь в это поверить. У тебя нет ощущения, что объяснения какие-то странные и нелогичные. Ничего не ломает атмосферу игры. Все это вместе действительно показывает проработку игры со стороны сюжета, который тут играет наибольшую роль, нежели остальные факторы. О том, что говорить насчет геймдизайна, я даже и не знаю. Но, по крайней мере, эта игра, наверное, абсолютно новый жанр, сносящий четвертую стену к чертям собачьим. Тут точно стоит упомянуть о том, как автор ловко предугадывает некоторые действия игрока, и то, как игра на это реагирует. Удалить файл памяти главной героини? Да пожалуйста, вот вам ачивка. Хотите скипнуть код от дверей, так как нашли пароль в интернете или в прошлом прохождении? Персонажи это качественно обсмеют. Решили поместить не того персонажа в открывшееся окно? Ловите мем. Если рассмотреть то, как реализованы мини-игры и вторая составляющая игры в виде платформера, то тут все уже не так однозначно. Тут есть небольшие минусы, вроде корявого управления одной из способностей на определенной раскладке. Плюс в мини-игре все работает как-то абсолютно неинтуитивно, и даже через некоторое время долбежки об стену это тупо непонятно. А другая мини-игра, пусть и не обязательно для прохождения в своем полном виде, но заставляет вас ждать 4 часа. Еще не учитывая время на то, сколько вы будете продумывать, как проходить уровни. Но благо она работает фоново, и как для ачивки, то это более необычно или рофленно, нежели критично. Кроме управления в части платформера, как по мне, все сделано классно, и мне понравилось. У персонажа необычная физика, плюс есть пара прикольных фишек, которые автор взял из Селесте, как и основную механику. Наверное, всю платформенную часть можно описать как Селесте с боевкой. И это играется довольно неплохо. Да и как плагиат не воспринимается, так как не является основой игры. Тут если что серьезно, как и в Селесте, есть механика с дэшем вниз после прыжка, которая планируется юзаться в спидранах, чтобы вы понимали уровень отсылки и то, насколько автор хорош. Боссы тут не нудные, и как персонажи, и в плане боя они сделаны прикольно. Мне особенно понравилось, как сделан босс, который высмеивает визуальные новеллы. Вам приходится допрыгивать до нужных вариантов ответа, ходя по текстовым окошкам и решая джамп-пазлы. К слову, в игре много мелких деталей, как, например, изменение форматов игровых файлов или написание имен главных героев в окошке вашего имени. Еще пару слов мне бы хотелось добавить о том, как спидранится эта игра.
Ибо это действительно интересно и не утомительно от слов совсем, как в других спидранах. Ты можешь показать тут все свои знания альтабов, Ctrl-C и прочих приемов хака-системы, с помощью которых можно заметно ускорить некоторые части прохождения, что довольно нестандартно. И да, еще тебе нужно будет переименовать корзину. Не спрашивайте зачем. Дальше стоит упомянуть два не менее важных раздела, которые многими бы не были замечены и обычно не оглашаются. Это арт и саунд-дизайн. Каждый персонаж тут действительно ощущается живым. Они подрагиваются, покачиваются, меняют эмоции. Модельки меняются в зависимости от возраста персонажа в сюжете. Фон двигается, и пускай это воспринимается как норма, на деле много где упускается. И круто, присматриваясь ко всему этому, понимать, сколько же стараний и страданий автор вложил в игру. Саунд-дизайну можно дать похвал не меньше. Саундтрек в игре запоминающийся и подходит под ситуацию. Тут много различных мемных звуков, вставленных вовремя и не сбавляющих темп повествования. Один из моих любимых моментов — это ускорение музыки финальных боссов. И, о боже, глуховатая звуколокация, когда ты попадаешь в подвал. Серьезно, это просто мой самый любимый момент в саунд-дизайне. Он настолько хорошо и сразу переключает тебя на что-то подземное и глубокое, что мне просто хочется пожать саундизу руку. Ведь не каждый бы обратил на такое внимание, хоть и сделать такое гиперпросто. Что ж, и давайте быстренько. Если ролик был хорош, с вас лайк и подписка. Художественное превью в ВК и Дискорд в описании. Конкурс по ЭТГ до сих пор идет. Так же, как должны идти эти прекрасные курицы за каждого моего подписчика на бусте. Лол. Blood Trail. Застолье любое украсить, любой вечер.